Уважаемый господин генеральный секретарь, позвольте мне вас прежде всего поблагодарить за то, что вы сочли возможным приехать по нашему приглашению на Петербургский экономический форум. Distinguished Secretary General, first of all, allow me to thank you for having found an opportunity to follow our invitation and come to the St. Petersburg Economic Forum. Надеюсь, вы находите его конструктивным и полезным. I hope you find it constructive and useful. И ваше присутствие придает ему тоже особый статус. Хочу вас за это еще раз поблагодарить. Your presence here gives it a particular status, and I would like to thank you for that particularly. Мы удовлетворены конструктивными взаимоотношениями с ООН и ее профильными организациями. We are satisfied with the constructive relationship with the UN and its specialized agencies. И как государство основатель ООН, как постоянный член Совета Безопасности, мы всячески, вы это знаете, вы знаете нашу позицию, выступаем за укрепление центральной роли ООН в международном туре. And as a founding state of the United Nations and as a permanent member of the Security Council, as you know it, we stand for improving the active and leading role of the United Nations in global affairs. Видим, сколько усилий вы прилагаете для того, чтобы организация была эффективной и живой, чтобы она эффективно откликалась на вызовы современности. We see how effective you act in order to make the organization effective and vivid for it to respond effectively to the global challenges. И будем со своей стороны все, чтобы вас поддержать. And on our part, we'll do everything in order to support you. Thank you. Well, first of all, thank you very much for your kind invitation. It was for me an enormous pleasure to come again to St. Petersburg Forum. Прежде всего, большое спасибо за ваше любезное приглашение посетить форум. Это уже второй раз, который я посещаю форум. It is for me a very important opportunity to address such a distinguished international audience, both government, businesses, societies in general, on issues that are vital for the United Nations, and in particular in this forum context, the Sustainable Development Goals and the possibility of a fair globalization. Для меня это очень важная возможность обратиться к такой уважаемой публике, к представителям правительства, бизнес-кругов и обществу, гражданскому обществу в целом по вопросам, которые играют такую важную роль для Организации Объединенных Наций и прежде всего в контексте этого форума, а в том, что имеет отношение к целям устойчивого развития. I also would like to underline the very important role that Russia plays in support of multilateralism and in support of the UN. Также хотела бы особенно подчеркнуть ту важную роль, которую Россия играет в развитии мультилатерализма. A support that is even more important in the difficult times we are living. И эта поддержка особо важна в те сложные времена, в которые мы живем. And as you rightly said, as a founding member, permanent member of the Security Council, Russia is an absolutely indispensable actor in the international scene today if we want a more balanced world. И как вы правильно отметили, будучи государством-основателем ООН и постоянным членом Совета Безопасности, Россия является неотъемлемым участником международных усилий по укреплению нашего мира. And I'm also extremely grateful for the very intense consultations that it has been possible to maintain with the government of the Russian Federation and the mission on both the different crisis situation that we have around the world, from Syria to Libya to Central African Republic to Yemen, but also on central issues, horizontal issues of concern for us all, from trade to climate to the questions of terrorism and other dimensions of both peace and security and development. Я также благодарен вам за активные контакты, которые налажены у нас с правительством Российской Федерации, с вашим постоянным представительством. Мы ведем переговоры по различным кризисам и ситуациям от Сирии до Ливии, до ситуации в Южной Африканской Республике и в Йемене, в Центральной Африканской Республике и в Йемене. А кроме того, мы также ведем переговоры по различным горизонтальным вопросам, таким как торговля, изменение климата, борьба с терроризмом и по другим направлениям.